Сегодня мы с Артемом будем вешать кормушки для птичек. Киса нам в этом поможет. Покажи. Мы уже предварительно подготовили ее. Вот такую кормушку мы сегодня прикрепили с Артемом на дерево. Привязали ее безопасно, чтобы дерево не повредить. Сейчас наполним его пшеной и будем ждать птичек. Вот, сейчас мы их здесь прикормим, они поймут, что тут кормушка. Вот такая вот веселая кормушка у нас получилась. Тёма счастлив, птички сыты. Артем, позовешь еще птичек? Вижу, да. Класс. Здорово мы придумали. Сейчас они здесь поедят и прилетят в кормушку. Не все еще. Сейчас еще много прилетит птичек кушать, да?